Всем привет подписчикам и подписчицам моего канала. Сегодня я научу вас делать кораблики. Поставьте лайк, подпишитесь на канал, чтобы таких видео, как я показываю, как делать кораблики, самолетики и так далее, было больше. Для того, чтобы нам сделать кораблик, нам нужен листок. Неважно, какой листок. Вот у меня вот такой вот тетрадный листок. Складываем его пополам. Тут подмяли, тут кончики друг дружку прислонили. И также тут кончики друг дружке прислонили. Тут прижали. И вот так вот тут складывайте листочек пополам. Сложили листочек пополам. Переворачивайте. Чтобы открыть его, можно вот так вот, как книжечку, вот так вот снизу. Чтобы вот тут вот был вот такой вот шов, который вы сейчас вот так вот зажали, чтобы она не развернулась. Потом берете, прогибаете уголки друг к другу. Вот так вот. Складываете первый уголок. Второй уголок. Берете, вот такая вот у нас получается. Берете вот эту штучку. Вот так вот зажимаете. Только не сильно, потому что может порвать. Проводите вот так вот пальцем. И делаете с этой стороной. Переворачиваете. И делаете все точно так же. Вот таким вот движением. У нас получилась вот такая шапочка. Теперь нам нужно загнуть вот так вот тут уголки. И чтобы они не развернулись, то запоминаем. У нас с этой стороны уголок торчит, а с этой нет торчит. То мы тогда делаем вот тут вот. Заворачиваем вот это вот. Ой, наоборот, заворачиваем вот это. И делаем, чтобы с этой стороны вот с этой стороны торчит этот уголок, с другой стороны торчит этот уголок. Вот так вот делаем, чтобы он у нас не развалился. Берем вот так вот его, открываем. Вот так вот тут. Складываем его пополам. У нас получается вот такой вот квадратик. Теперь берем вот этот уголочек. Прикладываем сюда, к другому уголочку. Вот этот уголочек к этому уголочку вот так вот прикладываем. Переворачиваем. И делаем с этой стороны точно такое же движение. Точно такое же вот такое движение. И опять вот так вот открываем его. Прижимаем уголочек к уголочку. Вот так вот тут. Берем, прожимаем все края. У нас получается вот такая штучка, которую можно открыть. И берем ее, открываем. Вот так вот тут. До конца. И теперь вот эти нижние части мы сгибаем. И у нас получается вот такой вот кораблик. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пишите комментарии, как вам мой кораблик. И если под этим видеороликом наберется 3-4 лайка, то я его разукрашу. Всем спасибо за просмотр данного видеоролика. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем спасибо, всем пока.